Мої вітання, шановні мешканці Одещини. ефірі програми «Гість студії. Сьогодні у нас у гостях Марчук Надія Борисівна, депутат Одеської обласної ради. Надія Борисівна, вітаємо вас. В нашій студії. Добрий день. Доброго дня. Ми знаємо, що в Одеській обласній раді ви представляєте Віддіополський район. Розкажіть, будь ласка, чим сьогодні живе цей район? Дуже близький, такий до обласного центру, а дуже такий… Квитучий, процвітаючий район, він завжди був. Що сьогодні там відбувається і що вас найбільше турбує, за что болит душа, Скажем так, чем вы сегодня Опекуетесь найбільше? Вы правильно сказали, мы всегда считаем жителей Ведёпольского района, что наш район самый лучший, потому что мы там живем, там мы воспитываем своих детей, работаем, делаем все для того, чтобы наш район был прекрасный. Но не все всегда удается. Мы по мере поступления проблем их решаем. Я должна сказать, что сегодня наша основная задача депутатов всех уровней и районных властей – это выполнение программы губернатора нашей области Эдуарда Матвейчука «Народный бюджет». Я бы сегодня хотела доложить телезрителям нашего района, которые смотрят эту передачу, что в основном с теми проблемами и теми задачами, которые нам поставили перед нами наши избиратели, наши жители нашего района, и которые мы как власть, как депутатский корпус взяли на себя обязательство выполнить, мы справляемся. У нас таких объектов 71. С бюджета района и сельских поселковых советов выделяется порядка 21 миллиона гривен на решение этих проблем. Все объекты, которые были включены в проект финансирования, решается вопрос их строительства, ремонта. Кроме того, еще возникли проблемы в процессе работы, увеличения сметной стоимости. То есть, как бы мы находим средства, чтобы закрыть все эти проблемы, которые возникли в процессе ремонта. Кроме того, мы получаем еще средства с областного и государственного бюджета. Это порядка 45 миллионов. Я должна сказать, что это как бы большие деньги, солидная сумма. Но на следующий год и в перспективе у нас, конечно, очень много нерешенных проблем. И мы, безусловно, Остаємося з ними к сожалению на следующий год, но Опять же, ми будемо проводити сходы, і зараз проводимо сходы граждан, бо определять пріоритети з нашими населенням і решать по мірі уже возможностей далі наші проблеми. А по всій Україні існує така відрадна тенденція, це збільшення народжуваності. Вона є і в вашому районі. Розкажіть, будь ласка, які позитивні риси цієї тенденції, а які проблеми виникають? я должна сказать что население нашего района постоянно возрастает но это потому что пригородный район наверное все таки есть условия для жизни развитая инфраструктура у нас в районе но много делается в этом вопросе но я должна сказать что мы, конечно, за то, чтобы увеличивалась рождаемость, чтобы наши детки росли, были здоровыми. Мы делаем все для того, чтобы у нас в районе они чувствовали родители, которые рожают, особенно многодетные семьи, нашу заботу. У нас пять домов семейного типа, наверное, как ни в одном районе. У нас приемные семьи, у нас многодетные семьи, которые тоже ставят некоторые проблемы. Сегодня администрация думает над их решением. Есть там вопросы по жилью в некоторых семьях. Ну, я должна сказать, что с увеличением рождаемости, ну, во-первых, у нас увеличивается количество первых классов уже в этом году и в следующем году. То есть по некоторым школам есть небольшие проблемы. А это по тем школам, которые в тех селах, по школам, которые мы, к сожалению, 20 лет назад начали строить и не закончили. Это Барабойская школа, это Петродолинская школа. У нас требует расширения, реконструкция, возможно, строительство новой школы в селе Николаевка. Но самая главная проблема – это обеспеченность дошкольными детскими учреждениями. У нас в этом году был форум женщин. Я еще представляю Ассоциацию женских организаций, как член президиума. И я предложила, и, собственно, поддержали женщины в области нас, что... 2013 год для нашей области должен быть годом дошкольного воспитания. В нашем благополучном районе пяти населенных пунктов нет детских садов. В остальных, если они есть, то там существует очередь, понимаете? И поэтому вот этот приоритет мы уже начали для себя избрали его. В этом году мы три детских сада реконструируем и добавляем порядка шести-семи групп. Начали буквально, вот хочу доложить жителям Карнаубагского сельского совета, у нас началось строительство детского сада, нового детского сада, вчера начали рыть котлован в Карнаубаге. Мы рассчитываем, имеем финансирование, что в следующем году мы ему сдад, его сдадим в эксплуатацию. По остальным э, сельским поселковым советам у нас разрабатывается порядка пяти уже проектов на реконструкцию и строительство новых детских садов. Но естественно, что вот эти проблемы за счет местного бюджета мы никак не сможем решить. Сегодня эта программа должна быть общегосударственной, чтобы дети после рождения в определенном возрасте шли в детский сад, мы решаем несколько проблем. Во-первых, мы обеспечим здоровье наших детей, правильное воспитание наших детей, уход за нашими детьми. А второе, немаловажное, что наши женщины смогут себя реализовать, они смогут работать, естественно, самоутвердиться и, кроме того, отчислять средства в местные те же бюджеты на решение социальных вопросов. То ли бизнесом заниматься, то ли, то ли работать. Но женщина, если она желает этого, а, поверьте, многие обращаются и желают работать, она должна себя реализовать. Сегодня богатого матриву сидят дома с детьми. Так? Чисто из-за того, что некуда деть детей. Uh -huh. Поэтому я должна доложить, что у нас разрабатывается и в ближайшей сессии будет принята районная программа. Я думаю, и областная программа э, тоже будет по этому вопросу принята. Она, в принципе, у нас и есть. Там свита Одессины, Тоже затрагиваются эти вопросы перспективно и другие программы, которые на перспективу приняты по области. Но все-таки я думаю, что она должна быть вот в районе, мы выделяем как отдельную программу. А, Звиться выплывает еще такое вопрос про безработице. Есть ли такая проблема в вашем районе? Ну, скольки я знаю, у вас есть рабочие места? Рабочие места есть. У нас работает очень активно центр наш по сейчас проведет... занятость. Да, занятость. Угу. проведена реконструкция сейчас. Там очень часто проводятся встречи с работодателями. То есть возможность у людей есть выбрать себе работу. Только, к сожалению, не всегда или люди этого хотят, будем так говорить, или нет предложения того, которое они ищут. Сегодня есть возможность переквалифицироваться. Тем более, учитывая, что мы пригородный район, сегодня можно и предлагается, пожалуйста, в Одессе открыт новый центр, и можно получить любую специальность и молодежи, и тем, которые еще хотели бы поменять и обрести какую-то специальность, которая сегодня пользуется спросом. По крайней мере, я знаю, что в центре занятости много есть вакансий, много вакансий. Другое дело, зарплата не всегда устраивает людей. Но она, к сожалению, сегодня она должна быть ну, не кажется, только в нашем районе, разрешаем. а в целом, угу. конечно, она требует увеличения, потому что сложно прожить на прожиточный минимум и так далее. Так что так остро эта проблема не стоит, но в то же время люди в поиске иногда угу. бывают. Є такий об'єкт в вашому районі, як ринок сьомий кілометр. Навколо нього дуже багато пліток ходить. І часто я особисто чую про те, що сьомий кілометр він помирає, і люди залишаться без роботи. Ви ближче до тіла, скажімо так, що там сьогодні відбувається? Я взагалі близько к 7 кілометру, тому що в своє час ще в райсполкомі, угу. я в своєму времени участвувала документально в гості. Я не можу сказати, що это правда. Це, звісно, конечно, неправда. Рынок сегодня работает. Другое дело, что, возможно, из-за финансовых проблем населения нет того, той финансовой возможности приобретать, как раньше люди могли приобрести себе какие-то товары. Поэтому, да, действительно, покупательская способность населения немножко упала, из-за этого, может быть, страдают те предприниматели, которые работают. Но, учитывая, какая там отработана инфраструктура, сколько там построено магазинов, имеются контейнера Люди, занимаются предпринимательством, работают. То, что сегодня кто-то делает для того, что-то для того, чтобы этот рынок не существовал, ни в коем случае это неправда, потому что это один из основных источников поступления бюджетных средств в наш район. Поэтому все, что зависит от района, от области, я считаю, все делается, чтобы рынок существовал. Я уверена, что он будет существовать. Это просто невозможно такую махину сегодня остановить. Это скорее, как вы говорите, просто разговоры. Ми вам дуже дякуємо, що завітали до нашої студії і бажаємо, аби те, що у вас працює, вдало працює, хай працює надалі. І нехай ще з'являються нові робочі місця, а нові об'єкти інфраструктури і з гидным материально техничным обеспечение. У нас, я должна сказать, что сегодня прямо возле 7 километра ведется большое строительство. Наверное, жители приезжают, видят э, аквапарк, который, которому нет равных в Европе. Там будет более 400 человек задействовано э, наших людей. Опять же, будут получены новые рабочие места. А, соответственно, это создаст какую-то потребность и в дополнительных, и в том же транспорте, и в других, других в торговле, uh -huh. в других вопросах. То есть, как бы, есть еще много других перспектив. Сегодня просто мы Якби как бы не встигаємо це все обговорити, але все делається для того, щоб величити робочі місця. Ми вам бажаємо процвітання. Спасибо. Шановні, дякуємо за увагу. В ефірі була програма Гій студії. Сьогодні нашою гостею була Марчук Надія Борисівна, депутат Одеської обласної ради. Дякуємо за увагу і хай вам щастить.